Женщина воды – это темный космос, скрытый космос, причинный космос, центральный космос. А женщина огня – это светлый космос, более явный космос. Это космос последствий, орбитальный космос. Женщина воды отвечает за все, что в организме изначально развивается, а женщина огня отвечает за то, что в последующем развивается в более выражающей форме, явной фазы кульминации. Женщина воды отвечает за матрицу тела, а женщина огня отвечает за зеркальную природу матрицы, за царство природного зазеркалья.